расправив розовые крылья, по небу утро пролетало, на небе звездочки гасило и землю нежно обнимало. Заботливой рукой касалось оно цветов, травы и листьев, поля росой умывались и делались светлей и чище. Потом в окошке людям звонко стучала розовой ладошкой, смеясь задорно, как девчонка, бежала с ветром по дорожке и с птицами защебетала на ветке радостную песню и солнцу тихо прошептала: «Как хорошо, мы снова вместе!»